Так, продолжаем ремонт автомагнитолы. Отпаял я, значит, микросхему и зачистил место для впайки новой микросхемы. Вот это с задней стороны, а вот это со стороны установки микросхемы. О, отчетливо сфокусировалось, видно, да? О. Пользовался я оплеткой вот такой Goodwick. Несколько таких взял оплеток. Мягенькая, ничего, так нормально. Ну и пришлось немножко воспользоваться обыкновенной зубочисткой, так сказать, где там, где тем. Ну теперь вставляю новую микросхему. Вставляем новую микросхему, запаиваем ее на место. Так, берем катушку припоя. Так, жало почистить надо. И прихватываем припаиваем пару ножек, пару выводов. Так, теперь промазываем флюсом. И запаиваем остальные. Так, добавим на паяльнике температуру 450 градусов на индикаторе. Так, посмотрим, как там запаивается.
нормально запаивается. Поехали дальше. Кто там? Извиняюсь, это не вам, это просто кто-то пришел. Так, посмотрим с обратной стороны, как запаялось. Угу. Так, где был немножко отгоревшая площадка, еще чуть-чуть мы ее. Угу. Все нормально запаялось. Так, чистим от флюса. Чистим от флюса.
этой стороны и с этой стороны. С обратной стороны. Так, ну вот, запаяли мы нашу микросхемку. Фокусируйся давай. Вот так вот. Так. Коротких замыканий нету. Все нормально. Все хорошо. Так, откусываем лишние вывода. Так, откусили лишние вывода. Так, ну что, теперь собираем в корпус. Мажем термопастой микросхемку. Где у нас термопаста? Алло. Термопаста. Ты где? Вот она.
Так, намазали термопастой. Микросхемку. Далее надо будет, наверное, очистить вот эту вот штуку. А то как-то вон выгоревшее место, вот это вот, как-то оно не это самое. И потом, скорее всего, тоже еще намажем термопастой, чтобы у нас теплоотвод был хороший. Так, сколько у нас там времени осталось? Всего времени 10 минут. Так. Все. Так. Протираем. Где у нас термопаста? Так. Здесь тоже чуть-чуть намазал термопасту. Видно белая. Так. Ну, собираем теперь все в корпус. Ух ты. Берем внутрь пинцет и начинаем закручивать платку. Так, устанавливаем теплоотвод на место.
Так, сразу прикрутим к теплоотводу микросхемку, чтобы она на нас не обижалась. Ну что такое? Вот так я ее прикрутил, как она и должна быть. Прикручена вот этой пластиной микросхема к радиатору теплоотвода. Все. Продолжаем дальше собирать. Так, пинцет. Ух, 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 ух. Стоять. Стоять, стоять, стоять. Что-то. У нас USB разъем не попал на свое место. Какой-то USB. Что-то какой-то другой разъем на USB спирают.
нас там время? Ух ты. Так, переключай.